Герман Фред Яковлевич, один из учредителей Черновиц Плазы. Все, что я буду говорить, я уверен, является чистой правдой, и вам, господа депутаты, судить об этом. Итак, все помнят, что такое был объект Рязань. Груда бетона, простоявшая 6 лет в центре города, с огромным негативным шлейфом, сплетен проблем и долгов. Ситуация была практически тупиковая. Два с половиной года тому назад мы взялись за реконструкцию этого объекта. В результате проделанной работы за полтора года нам удалось в первую очередь строительство довести до 85% готовности. Кроме собственных средств, положенных в строительство, мы привлекли 60 субинвесторов из числа жителей города Черновцы. И вот когда до окончания работ по первой очереди оставалось не более 4-5 месяцев, неожиданно появился господин Продом, нынешний глава фракции «Ридномиста» который решил за бесценок приобрести объект в свою собственность, используя рейдерскую схему, разработанную его юристом Поповым, через выкуп банковского долга на подставное лицо и ликвидацию ТОВ Рязань. Таким образом, если бы эта схема получилась, мы и 60 наших черновчан абсолютно законно были бы попросту кинуты. Господин Продан лично многократно вел переговоры с руководством Укрексимбанка, банка, все сотрудники банка в Киеве и в Черновицком филиале. Многие жители нашего города, и я уверен, большинство депутатов горсовета, сидящих в зале, знают об этом. В результате его действий мы вынуждены были остановить стройку, оплатить банковский долг и зайти в бесконечную вереницу судов. После, после полутора лет судебных тяжб мы выиграли все суды, решения которых давно вступили в законную силу. Тем самым нам удалось отстоять объект и людские деньги. Однако господин Продан на этом не остановился и не успокоился, дальше всячески препятствует окончанию строительства, используя свое влияние в горсовете. Дело все в том, что фирма Черновес Плаза, ставшая последним хозяином объекта, должна оформить землю в аренду, затем оформить строительную декларацию и только после этого приступить к строительным работам. Для этого мы подали все необходимые документы в горсполком. Но на заседании земельной комиссии явился лично господин Продан и, произнося пламенную речь, заблокировал решение комиссии. Все, что говорил Башлей, это полный бред. Сейчас юристы вам ответят. А, невольно возникает вопрос, может городу не нужны сотни рабочих мест и сотни тысяч гривен в виде арендной платы за землю и налогов от работающих магазинов, кафешек и ресторанов. Я и мои партнеры выросли в Черновцах родились и выросли в Черновсах. Начиная с 1997 года, ничем, кроме яблочного бизнеса, мы не занимались. За эти почти 20 лет, привлекая иностранных инвесторов, не беря у государства ни копейки, в чистом поле нами было построено 4 завода по производству яблочного концентрата, два из которых на территории Черновицкой области, село Коболчинца Кирянского района, село Мамаевцы и Также на протяжении 7 последних лет мы высадили 200 гектаров яблочных садов, в различных районах нашей области. Ирцаевский, Кицманский, Хотинский. Поэтому я ответственно заявляю, что мы порядочные бизнесмены и законопослушные налогоплательщики. Это маленький город. Здесь все друг друга знают. За всю свою жизнь мы никого никогда не обманули. Ни на деньги. И не позволяли себе бесчестных. І непорядочних поступків, за які потім було би стидно. Тому що в бізнесі репутація це не просто слово. Ну, насправді, цю людину я бачу в другий раз в житті, жодного відношення до Рязані я не маю. Все, що тут зараз озвучено цим паном, це абсолютно брехня, несенітниця, СБУ, молотки, там, спалені машини і все таке проще. Тобто цього пана бачив в другий, так, да, дійсно він десь на вулиці мені погрожував місяць назад, щоб приймали те чи інше рішення. Ніколи ніхто мені там не має погрожувати, і тим більше це не впливає на моє рішення. Чи рішення там будь-буває, не знаю, в депутатському партію. Запитання, будь ласка. Будь ласка, не перебувайте. Тобто там людина виступала, скільки хотіла, запитання. Стосовно судів, насправді, як кажуть, фірма, яка вже там 5-7 років будує, а ця фірма створена два місяці тому. Тобто ніяких 5-7 років немає. Суди не закінчені. Був державний банк Укрексімбанк, який до сих пір судиться за цю ділянку, за це приміщення, остаточно судище рішення не прийняли. Тобто, якщо ми зараз мова йде про те, що зняти питання на довивчення, якщо тому що тому, що до мене звертались так само виборці і, і, і так само інвестора, ТОВ торговий дім Рязань. Дійсно, арбітражний керуючий, який писав заяву на відмову від акта постійного користування, не мав на це повноважень. Тобто ми ж не кажемо відмовити, ми кажемо розібратися. На сьогоднішній день державний банк недоотримав 17-18 мільйонів гривень. Там є кримінальна справа за фактом. Ну, мошенничество по-русски, ну, за, за фактом шахрайства. Тобто, якщо ми зараз приймемо це рішення е, по цій заяві, тобто, ми позбавимо торговий будинок Рязань е, її земельної ділянки, який належить там вже 15 чи 20 років. Я не кажу, що відмовити, я кажу зняти на довивчення, тому що є, є там і самочинне будівництво. Є всі ті факти, які озвучував голова земельної комісії. Тому треба ретельно розібратись і прийняти рішення. Якщо законно буде рішення про те, що треба передати, ніяких інших рішень депутатський корпус приймати не буде. Але питання про те, що треба ретельно розібратись.